Шалом, друзья! Сегодня опять с вами Андрей. Сегодня хотел бы поделиться такой важной темой последнего времени. Я даже в последнее время даже не слышал, кто как раз разбирает это местописание. Все в основном на Откровении. Я бы хотел поделиться тем, про что говорил нам Ягушуа. Да, это Матфея, 24 глава, с 4 стиха начнем. И ту дату в ответ Ягушуа сказал им: «Берегитесь, чтобы никто не сбил вас с пути. Ведь много же придут поверх имени моего, произносящие: я же остаюсь тем, кем бы Мешах. И многих собьют с пути». Многие придут как раз и будут говорить, что они Мешахи, они посланы. Кто такие Мешах? Мешах — это посланный, да? Посланный от Бога. Вот то, что я говорю, это есть истина. Это есть истина. Я не думаю, что обязательно, есть конкретные моменты. Может, поговорим про это. Поговорим об этом, что... Хорошо, поговорим. Есть такие особи, которые приходят и говорят, что мы там сняли свои небесные регалии и пришли сюда на землю, чтобы сами воплотиться и спасти людей. Что такое? В таком плане, да? То есть, кто сами сложили свои регалии, это эти павшие, которые упали в свое время, когда третья часть неба ушла, да? Это эти, которые сложили. И они здесь, в принципе, возрождаются. Вселяются опять, это как бы плевелы, и они рождаются не один раз, а много раз. Но это совсем другая тема. А дети Бога, как раз дети, они рождаются один раз, приходят и уходят назад, да? Но этого вам как раз эти, что они там Мешаха показывают вам, они это вам не расскажут. Кто копается, тот, конечно, накопает. Но как раз много сейчас как раз этих, которые хотят показать Мешаха. Он мне сказал делать то и то. Не только они будут говорить, что мы Мешахи, а они будут показывать, что мы как раз те, которые его продвигаем. И он сказал нам делать. Можно там, например, можете колоться, ничего страшного. Доктор сказал, нужно, да. Вот сейчас много этих цирковых актеров, да, которые в цирках, и они говорят своим, в церквях. Они говорят, доктор сказал, делайте, что хотите. Без разницы. А есть Писание. Кто наш Спаситель? Кто наш доктор? Писание. Ягушуа, да? Отец Небесный. Руах ха-Кодеш. Это есть наше спасение. Но не доктора. Хорошо доктора. Но то, что сейчас доктора, это убийцы. Не все, конечно. Многие, много. Которые нас лечили, сейчас нас убивают. И многих уже убили. Как раз они будут, да, берегитесь, чтобы не сбили вас с пути. А путь – это Писание. Хотя мы сейчас не имеем как раз оригинальных текстов ни одного. Оригинальных текстов нет. И кто вам говорит, что например, там всесильно дальний перевод или
Или там еще как-то. Ну, синодальный перевод, он вообще-то только для домашнего чтения предназначенный. Для того, чтобы люди читали и слушали свою власть, что им говорит. Вот и власть дала им это Писание. И они так его перевели, чтобы они были покорными и слушали свою власть. Ну, в Писании немножко по-другому написано. В настоящем Писании. Например, еврейских текстов нету. Это все подделки, масоретские подделки. Оригинальных текстов нету, те, что были еще до Вавилона. Сейчас эти тексты, они с вавилонскими буквами, они за арамейскими. За огласовками они говорят, как нужно читать. А огласовок не было, а сейчас есть. Ну и единственный более-менее древний текст, это как раз есть Старый Завет из Септуагинта, да, и Новый Завет, Септус, как-то так. И эти тексты, они более-менее наближенные, хотя их есть много видов, но есть наближенные к оригинальным. Но все равно это есть перевод, это не есть, в принципе, Новый Завет. То, что мы нашли, что есть найдены много свитков, да, оно основано не на еврейских текстах, а как раз на Септуагинте, на греческих текстах, все переводы, не переводы, а тексты, которые цитируются в Новом Завете, они цитируются не с еврейских текстов, а с Септуагинта, с греческих текстов, которые были сделаны 200 лет до рождения Христа. Продолжаем. Смотрите, что вас никто не свел. Не эти всякие пастыря, которые говорят, мы знаем и только так делать, как мы сказали. А если нет, на замечание бегите. Бегите с этих церквей. Вы изучайте Писание, что написано в Писании. Конечно, нам нужно там быть, но нужно делать Божью работу. Божию. То, что нас учит Писание. Чистое Писание, а не то, что нам дали. Смотрите дальше. Вам таки придется слышать о военных и даже отголосках военных действий. Бдите, в корень зрите, не ужасайтесь, ведь необходимо же всему этому произойти. И все же это пока еще не момент триумфальный. Это еще не момент триумфальный. Но не окончательный момент, да? Это уж еще не конец, да? Вы услышите. Будем слышать о войнах. То, что мы уже слышим, да? Война началась, и она началась большая война. Это мы видим, в Украине началась война. И отголоски военных действий. Можно, как я понимаю, это как раз Таиланд. Сколько сейчас говорят, что будет война в Таиланде, но она будет. Она запланирована. И все для этого делают. После войны в Таиланде, после этого, когда начнется война в Таиланде, она начнется в Америке. И будет полностью война. Она специально делается. Она запланирована, эта война. Чтобы как раз произошло то, что будет дальше. Будем читать дальше, да? Они сделают мировую войну. И, вы как-то не паритесь. Это еще только начало, да? Когда мы изучаем эти моменты, мы знаем, куда уйти, чтобы не попасть на войну. Если мы не хотим, ждем, то мы попадем на войну.
И как раз насчет войны, ну, сейчас Господь говорит, я забираю многих сейчас, которые будут не готовы дальше воевать. Ну, имею в виду воевать против врага душ людских, да, которые не имеют этой силы. Я многих сейчас забираю. И много погибает людей, детей Божьих, да, которые Его, но они погибают. Но много с этого делают трагедию. Но наша жизнь, когда, как я в прошлом видео говорил, да, эта жизнь это наше только временное пребывание здесь. Ну, нам не нужно бояться ни этой войны. Если наш час пришел, мы уйдем. Если нам еще нужно здесь повоевать, мы повоюем, да. И не ужасайтесь, да. Ужасайтесь этого. Как раз. Не ужасайтесь. Необходимо всему этому случиться. Нас не должно быть страха. Нас должна быть радость. Потому что почему? Бог ждет, приходит время искупления этой земли. Не только наше именно. Да? Когда мы говорим, что только наше, это получается немножко так эгоистично. Но придет, мы центруемся только на себе. А нам нужно смотреть на это все, на этот план Божий, смотреть более глобально, чтобы что здесь мы делаем и для чего мы здесь. И не ужасайтесь, все будет нормально. Если нам нужно уйти, мы уйдем, значит наше время пришло. Но нам нужно прислушиваться, что к нам говорит наш Отец Небесный, Ягушуа, Руах ха-Кодеш, да? Небесная семья. Что они нам говорят? Если мы будем прислушиваться, тогда нам намного будет легче пройти это все испытания. Но нам это нужно пройти. И быть готовым, и не бояться. Так, это еще не конец. Это только начало. И мы живем в этом начале. Война одна началась, она продолжается. И я думаю, где-то до конца. Ну, это мои размышления. Когда я вижу события и вижу всадники апокалипса, о которых мы говорили раньше, да, я советую еще, кто не слышал, переслушать как раз вот эти всадник апокалипсиса называется ролик, да, там такой один коник черненький. Как раз я там и рассуждаю про эти всадники, что оно будет, да. И оно все параллельно. То, что Ягушуа рассказывал, что в Откровении мы читаем, да, что Ягушуа и как раз и Ивану рассказал, Йоханану. Дальше. Так. Ведь будет же пробужден этнос на этнос и государство на государство, так что начнется голодомор. То, что было в 30-х, да, 30-х годах, 50-х годах в Украине, голодомор. Это будет специальное действие для того, чтобы был этот голодомор. Люди будут голодом морить. Пандемии запланированные. Люди будут умирать. И как в многих и пророчествах говорится, что будут трупы лежать, и будут просто люди проходить возле них, и даже лежит, а лежит. Да? Вот такое время идет. И землетрясение против местности. Насчет землетрясений. Тоже интересное место. Как раз сейчас
землетрясение, это слово как раз имеет несколько значений. Одно из... Так, тряска, землетрясение, волнение на море. То есть, да, может быть землетрясение, тряска. Ну, в принципе, тряска, землетрясение, оно, в принципе, то же самое. Но еще момент. Волнение на море. Волнение на море, это, я насколько понимаю, это есть цунами. Ну, в принципе, это есть основание землетрясения. Это уже не секрет, что, например, американцы, если взять западное побережье, да, они готовы к этому цунами. Они знают, что оно будет. Они не знают, когда будет. И они как раз и готовятся к этому цунами. Готовятся к этому цунами. И по радио там они им рассказывают, что делать в этот момент, когда будет цунами. Куда, что, как. И эти все моменты. Они все знают об этом. И это все случится фактически в один момент. После этого, когда уже война разрастется полностью, да, и она, если мы понимаем, она и будет и на территории там Украины, не знаю, как Европа, много есть пророчеств, что она расползется на всю Европу, в принципе. Я не буду точно, я не знаю точно, как оно будет, по Европе. По Америке больше меня, живу в этой области, больше у меня понимания есть на Америку. Когда начнется в Таиланде, не в Таиланде, в Тайване, все путаю. В Тайване война, она после этого перерастет в Америке. И здесь очень такие, даже может быть и гражданская война, больше, оно все будет смешно, я думаю. Увидим. Неважно, как оно будет, что оно будет. И в этот момент нету продовольствия, мы сказали, нету продовольствия. Ого, лад. Все, нет вам еды. Мы не будем давать еду. Пандемии запланированы. Они объявили все пандемии, там малпы, шманки и всякие эти все. Мы все слышали, мы все знаем. Пандемии запланированы. Это последствия, конечно, этих локализаций. Уже как есть. И землетрясения. Землетрясения могут быть как раз от заложенных ядерных боеголовок. Как раз есть в Америке разлом Каскадия, там в океане. И когда там, это все известно всем, кто интересуется. Когда там заложить взрывчаточку, бабахнуть, оно движется и все накрывает, и пошло. И имеем землетрясение, имеем цунами, имеем голод и пандемию. И трупов будет везде много. И люди на эти не будут даже, лежит, да лежит. Вот то, что ждет нас. Немножко пугаю, не пугаю. Меня это не пугает. Но кто исследует этот вопрос, что будет, он собирает свои манатки, если он живет не в том месте, где нужно, он собирает манатки и приезжает в то место, где будет более-менее безопасно. Более-менее. Кто имеет эти дом, все, виллы свои, я не хочу отсюда идти, я столько лет над этим работал. И когда это все накроется медным тазом, извините, вас предупреждали. Было времени, люди, некоторые уедут, продадут все, приедут в другое место. Некоторые как раз с сумочками еще убегут, а некоторые без ничего.
убегут с этого места. Это все зависит от каждого из нас. Я живу здесь, например. Я знаю, почему я здесь живу, где я живу. Вот здесь, я, насколько понимаю, есть тихое, безопасное место. Это мое личное понимание. Каждому пусть Отец Небесный откроет лично. Но это личное, да. И после этого, когда начнется как раз этот бардак, вот тогда-то станут предавать вас на скорби и убийство вас хладнокровно, да? Убивать вас хладнокровно так, что ненавидимы будете всеми этносами и заради имени моего. После этого всего, в принципе, люди, верные его люди, как раз верные его люди, они будут знать о ситуации, они будут готовиться. Даже готовиться, даже иметь, жить в безопасном месте, максимально безопасно. Не жить возле океана. О, мне классно возле океана, я люблю океан. Нет, это опасное место. Дальше от океана, да? В таком плане. Например, взять Украину, приехать на запад, чем дальше. Больше, даже в горы, до Карпат, в то место. Будет более безопасное место. В России то Уральские горы, это будет безопасное. Насколько я... в принципе, насколько я знаю, там территория Питера, она будет тоже безопасная, но в городе жить это опасно. Жить нужно дальше как раз от городов. Подальше и подальше, да. Уральские горы говорят, что будет безопасно. То, что я понимаю. Говорят, Швейцария будет безопасное место. Если взять в Европе. Это не мои откровения, то, что я слышал. Каждому пусть Господь откроет лично, куда уходить. Но вас будет предавать, да, и убивать за имя мое. Кто будет убивать? И вот тогда-то многие угодят в западню. Так что один другого предавать будут. И такие возненавидят один другого. Побеждены будет многочисленные живые предвестники. Так что онные многих собьют с пути. Вот как раз предвестники, да. Многие будут говорить, да. Вот у меня есть такой фильтр. Хочу поделиться с этим фильтром с вами. Если так называемый пророк, не знаю чей, говорит такой, все рассказывает, бла-бла-бла, в таком плане. Он говорит, что увидел видение, видел землю как шар. Если вы услышали земля как шар, или вселенные, имеется в виду там многие галактики, эти все глобофильные, эти все темы, не верьте точно этому пророку. Это лжепророк. Были у нас такие здесь. И вроде миловидный, классный. Когда он только что вселенные, я такой, это и сразу для меня это фильтр. И когда разобрались, это таки получился сын с преисподней. Если вам говорят, бо земля не шар, это 100%.
Может, кто-то думает, что ну вас так научили. Много ученых. И собак тоже учат. Да? Собак бегать то. И людей вдавливают, что вот так только. Но Писание совсем по-другому говорит, что Земля не шар. Точно. Какая она? Да тоже другая тема. Мы же немножко затрагивали в прошлом. Там есть ролик, мы имели такой стрим, аудиострим. Мы этот вопрос затрагивали, можете послушать. Вот там очень есть интересные такие нюансы строения Земли. И когда вам рассказывают эти лживые пророки, и что они будут говорить, да, все нормально, там вот Мессия пришел, да, они многих будут сводить, не давать, как раз не будут направлять на правильный путь. Вот если взять здесь в Канаде, да, основная масса церковь, они своих людей всех покололи. Принесли в жертву. Вот после этого начнется другая пандемия. Кто выдержит это еще, ну это выдержит. Кто-то по незнанию, кто-то как-то по глупости. Ну такое может быть. В этих моментах Отец Небесный будет лично смотреть. Но есть люди, может не знаю, люди даже. Ну есть люди, есть не люди, да? Они добровольно это делали, они умыслом, их никто не заставлял, они побежали сами. Ну сказали, да ничего страшного. А это очень страшно. Это очень страшно. Если бы было не страшно, не заставлял бы никто. А если это как раз заставляют, это очень страшно. И кто выдержит до конца, тот же спасется. Дальше там написано, да? Самое интересное, что взять наших церкви, да, церкви, где там есть церковные эти актеры, и они ведут всех людей не туда, куда нужно. Много, иногда меня спрашивают, да, в какую конфессию я отношусь. Я не отношусь ни к какой конфессии. Почему? В каждой конфессии есть свои закваски, да. Вот в одних так, в других так. В принципе, по всей конфессии я знаю, изучал, и все плюсы и их минусы. Есть хорошие моменты, очень хорошие. Есть закваски, которые они отводят от Писания, что Писание нас людей не готовят до последнего времени. А иногда говорят, ничего страшного, идите, принимайте. Каждая конфессия, она хочет иметь Писание под себя. И они так делают. Но есть Писание, самое лучшее это читать, хотя бы даже не читать, а хотя бы каждое слово за слово переводить как раз с греческих текстов. И оно, вы увидите вообще другую картину. Совсем не то, что нас учат. И поэтому я сейчас не принадлежу ни к какой конфессии. А держусь Писания. Чистого Писания и Мама Небесная, Рух ха-Кодеш, да? Она учит, как, что и к чему. Так, и дальше, да? И будут многих предавать. Кто будет предавать? Свои же будут предавать с этих церков, которые в этих церквах сидели спящие агенты врага. И за кусок, да, видим голод, за кусок еды они будут же своих предавать и убивать. Бо как раз верные,
они будут иметь запас. Вы не слушались. Что будет? Приготовьтесь. Будет такое время, что нужно нам приготовиться, прожить который отрезок времени, да? Дальше, когда мы выйдем в другое место, место безопасности, в пустыню, да, в пустынное место, тогда нас будет Отец Небесный манной кормить. Но будет время испытания, то, что написано, да, голод, пандемия, землетрясение. И в то время как раз спящие агенты, они будут резать стадо. И смотрите, что вас никто с пути не сбил, да? О да, и заради размножения беззакония у многих охладеет любовь. Охладеет любовь. Но выдержавший до момента триумфального, да, окончательного, такой убережен будет от погибели. Погибель вечная. Как раз кто? Так что этакая добрая весть государыне провозглашена будет абсолютно всей обитаемой земли. Про Царство Небесное, тобто добру весть государыне, будет проповедано по всей земле. Доказательство для всех этносов, и вот тогда-то придет момент триумфальный. Я думаю, что в этот момент как раз мы дальше будем в следующем ролике мы будем говорить по великую скорбь. Тоже интересные моменты. Но сейчас как раз мы разобрали с 4 по 14 стих. И кто выдержит до конца, останется верным Отцу Небесному, тот и спасется. И еще один момент я хотел бы, чтобы каждый из нас присматривался, кто есть возле нас. И быть начеку. Чтобы как раз эти спящие агенты не запхали нам нож в спину. Не стоит доверять сейчас всем. В наших церквах много как раз есть спящих агентов. Я думаю, что каждый из нас это знает. Кто не знает, я предупреждаю. Будьте начеку. Будьте начеку. Пусть Отец Небесный бережет каждого из нас. И до встречи. Дальше мы поговорим по великую скорбь. Пришествие Сына Человеческого, да, как оно и что. Ну, увидим, как оно пойдет. Все, до свидания.